Ну, безумно навіть бойкотує свою діяльність в парламенті, допоки не звіляне звільнить головкома Сирського, каже, що немає військової реформи. Що штаби знову ж таки, якби штат, наскільки я розумію, вони перебільшені, так і розповідає про ситуацію на фронтах, яка погіршується, росіяни просуваються, і все це ставить, скажімо так, новину Олександру Сирському. Наскільки ці претензії є справедливими, тоді так запитаємо. Ну, как по мне, абсолютно справедливая претензия. Единственное, что, когда я у нее там в частном порядке пытался выяснить, кто же у нее там эти э, кандидаты на особую mm -hmm. посаду, выяснилось, что те кандидаты, как по мне, еще хуже Сырского. Те, кто да, я сюда. не очень-то с ней солидаризируюсь, хотя в требовании поменять Сырского на достойного офицера я с ней абсолютно согласен. Но тех кандидатов к Евроканатам на тот момент, по крайней мере, сейчас они не отслеживают творчество. Но тогда она толкала Масюка или Буданова. Ну что один, что второй, это мясники, там, первой гильдии, там, сырские, по сравнению с ними, хоть старый опытный аппаратчик. Он там в откровенные идиотские авантюры, там, типа, острова Змеиный или там штурмы имени Масюка, как бы, лично не гнал солдат. А эти два персонажа гнали. Поэтому ну, ну, я солидарен с ней в том плане, что сырского надо менять, потому что армия деградирует, вот реально деградирует из-за того, что такой Глакон, Но тоже предлагает безумное, но категорически еще хуже даже, чем сырский. Угу. Дивіться щодо заяв головкома. Він прокоментував ситуацію знову в Покровську та Мирнограді і продовжує говорити, що Покровськ не захоплений, а Мирноград не є оточеним. От і каже, що ще восени у Покровську вже не було українських військ, одна, але із середини листопада ми змогли повернути під контроль майже половину території і міста і в подальшому чисельність українських військових буде тільки збільшуватись. Ну тобто покровська, тому що ми, коли з вами коментували цю ситуацію, ви розповідали, ви говорили про те, що потрібно знову ж таки давно вже відходити. І так само ви говорили і щодо Мирнограду. Ну, тобто тоді виходить є доцільність, якщо так підтримаємо там війська. Ну от ми так що обсуждали, о тому що плохо коли врет там командири. Да? Ну от зараз вовком врет. о том, что они контролируют северную часть Северской, то есть этого э, полаг... <связывая> русское, да. Yeah. Э, ну, врет он, ничем не контролируем там. Там находятся наши, э, э, скажем так, э, боевые группы и в режиме слоеного бутерброда вместе с противником. То есть обозвать это состояние контроля категорически нельзя. А если говорить о самом узком месте, а именно горлышко бутылки, в которой находится Мирноград, так там устойчиво контролирует противник. Вот устойчиво контролирует. Там село Ривное, по-моему, так оно там называется, да, напротив Красного Лимана. Вот это вот самое, как раз вот поперечное это горлышко, там противники с одной и с другой стороны. Поэтому, ну, врет, І ругаються на своїх командирів, що вони делают як он. Ну така у нас традиція останні два роки. Так Олександр Серський каже, що там логістика ускладнена в Мирнограді, але все одно вона відбувається. Просто раніше от наші військові на умовах анонімності спілкувалися з журналістами та і розповідали, що там евакуація не відбувається вже понад 100 днів. Здається, ми проговорили теж з вами цей момент мовляв наказу на відхід немає. Ну вот я не анонимный источник. У меня там нет, правда, на месте, да, но у меня там достаточное количество моих глаз. А я, как разведчик, привык видеть поле боя не всегда своими глазами. Которые утверждают, что это ложь все. Нет там никакой логистики. А то, что там дронами можно что-то иногда, там один из пяти наземных доезжает, ну и там один из трех воздушных долетает, это обозвать логистикой, там, Ну, як у нього язык вище було Ну, В принципі, то що. діло привичне, судя по всьому, в та армії імені Сирського. Сто тисяч росіян, які там біля Покровського напрямку похоплюють. Наші військові теж говорять про те, що ну, це значна є перевага. А крім того, росіяни там переважають їх в кількості безпілотників. І наші військові запитують, а де всі ці дрони знову ж таки, які були обіцяні. Почему так, на ваш взгляд, выглядит ситуация уже на четвертый год полномасштабного вторжения, так? И вот все ж таки по какие ваши ожидания, что может быть дальше? Да долго это может продолжаться, <как> пока кто-то из uh, тактических командиров не возьмет на себя ответственность и не выведет этих ребят. Вот как шаптала когда-то, Дебальцев взял на себя ответственность и вывел группировку из Дебальцева. Но сейчас... К сожалению, нет таких э, офицеров в ДШВ, хотя mm -hmm. бы как Шаптала, чтобы взять на себя ответственность. Всех вычислили, просто у кого совесть была, и вообще банальная офицерская честь. И их, видимо, там нет, поэтому никто не берет никакой ответственности. И в морской пехоте, кстати, тоже там же 38-я бригада морской пехоты. Все озабочены своей карьерой там, и плевать им на жизни своих солдат. Вот, вот в чем проблема. Вот это вот и есть цирковщина что э, командиры батальонов бригад напрочь лишены воли напрочь лишены нормальной военной этики и с легкостью сдают своих ребят вот, вот это надо вот вычистить из нашей армии иначе мы кончимся слишком быстро и и это уже очень критическая ситуация если честно То есть, такими темпами теряють людей. Ну, как бы, не хочу говорити плохие прогнози, але все катится в очень плохую сторону. Тим часом у Росії оголошують про нові військові збори у 2026 році. Там розширюють перелік осіб, яких можуть залучати до тренувань. Це планові збори, чи це прихована мобілізація і про що тоді свідчать ці дії ворога? Ну Путин готовит вариант перехода в режим мобилизации. То есть сейчас он работает, пополняет свои войска наемниками. Мобилизация проходит тотальная только на оккупированных территориях. То есть бывшие граждане Украины принудительно попадают в российскую армию. А на остальной территории России, ну, скажем так, таких массовых мероприятий нет. Но Путин, очевидно, к этому готовится, потому что войск у него не очень много. Там вот эта цифра в 150 тысяч вокруг Покровска. Ну вот мне интересно, а где эта граница начинается, где она заканчивается? Я полностью подтверждаю доминирование в воздухе дронов противника. То есть по оценкам моих источников там пропорция примерно 1 к 5. На один наш дрон пять дронов противника находится в воздухе. Если говорить о Покровске и э, том районе. А вот насчет людей, ну как-то вот, мне интересно, а где эти 150 тысяч, если они в Покровск, пустой Покровск, затекали месяц. Затекали, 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 пока Сырский решил не вернуться в Покровск. И что ж, что ж действительно, наши там туда зашли, там какие-то подразделения. Но зашли так, для присутствия. То есть недостаточно войск. Дело в том, что для того, чтобы поддерживать город, там кварталы города, да, плотность войск должна быть высокая. А мы не можем себе позволить такую плотность. Но зато командование может там с легкостью на так сказать, отсутствующей совести, что называется, посылать туда группы для того, чтобы они держали какой-то отдельный там дом, Присутствовали в каком-то там районе и флажками махали перед нашими дронами. Ну, то есть, это точно не удержание города. Это посылание бойцов высокого качества в размен один к одному, это в лучшем случае. А при доминировании в воздухе, я имею в виду, дронов противника, ну, там один к одному вряд ли получится. Поэтому, ну, абсолютно бессовестно и, и предательское... Как это сказать? Это не, не тактика, это не, не доктрина, это просто действие команды. Насколько я знаю, в каждой бригаде есть тысячи дронов, которые не летают, которые бойцы не берут с собой, потому что тащить их на горбу там, десяток километров, чтобы убедиться о том, что это, этот хлам не летает, ну, как бы никто не будет. И там бессовестные командиры как-то там списывают. На боевые, совестливые, как бы, их просто на полку кидают, там, и там, мало ли, вдруг какие-то запчасти кому пригодятся. Ну, там, ну, хлам. Дело в том, что деньги на закупку дронов э, растащили по этим миндичам всем. Поэтому э, то качество дронов, которые закупает э, Министерство обороны, категорически не соответствует требованиям поля боя. Uh, так, и, и поэтому, и это поэтому это нет, нет, нет смысла их даже доставлять туда, к точке пуска, потому что это не подвести там э, на машине и выгрузить, а это на горбу надо тащить 10-15 километров. И там убедиться, что притащили хлам, ну, то еще удовольствие. Поэтому реально воюют э, дронами, которые поставляют волонтеры, бойцы сами закупают. Ну, вот, вот такая вот модель. То есть э, войну воюют волонтерские дроны, а миллионы э, Министерства обороны уходят на хлам для того, чтобы эти миллионы украсть. То есть, мало того, что украли, там, так еще и хлам привезли, который не работает. Ну, то так есть, считайте, так. что, что не украли, то выкинули. Вот, вот так у нас работает Министерство обороны. Так, крім того, розповідають військові, що ну ти поки робиш запити, бо їх там пройде цей процес підписання, цей процес бюрократії. Так, і коли вже пройдуть дрони на фронт, тобто знову ну, ж таки не можна працювати, тому що ворог вже до них адаптував. Ну і це теж, і це теж і якісь серйозні бойові завдання виконують дійсно. Тобто, їх використовують але. Ну, я вам скажу... Ну, я вам скажу, некачественный дрон это, – это предательство нашей армии. И, ну, это уже не секрет, что и Министерством обороны, и вообще страной управляет там какая-то шайка мародеров. Крадут везде, на всем и все. А что не украли, то выкинули, потому что вложили деньги туда, где проще украсть. Это, как правило, хлам какой-то. Вот. И я вообще поражен стойкости украинцев, которые в этих условиях как бы держат фронт там, где, он, там, где они его держат. Вот. С этим вопросом надо что-то делать, это вопрос не неотложный. Да? И мало того, они заканчивать не хотят. Он там план Трампа, им не нравится. Ведь, там они такой, стоят в патетической позе, этот главарь этой шайки мародеров. Но дело в том, что на четвертый год войны, в условиях, как, Видя, что происходит вокруг, но как бы на меня, например, эта патетическая поза не действует, она меня раздражает. Потому что мало того, что они крадут, они еще и войну заканчивать не хотят, потому что не хотят заканчивать праздник своей, своего мародерства. Но ну вот если уже перейти на суть вопроса, как выходить из ситуации, я не вижу другого выхода. Просто не вижу другого выхода. То есть мы с таким управлением государственным обречены на поражение обречены на поражение и держимся из последних, может быть, предпоследних сил. И если мы не решим этот вопрос как-то, то, то эти, эти наши политики, в кавычках, на самом деле мародеры, не дадут нам войну закончить. А мы не сможем ее выиграть. Ну, постепенно теряя кровь и лучших людей, мы к поражению, если ничего не поменяем прямо сейчас. Потому что я не знаю, сколько у нас еще запас прочности. У меня нет уверенности сказать вам, что вот когда сколько мы еще продержимся в этих условиях. Если поменяем мародеров на адекватных людей, там, даже не лучших, просто нормальных, то мы точно никогда не упадем. А с этими мы совершенно точно идем в пропасть. Верховний головнокомандувач заявив, що у нас сьогодні немає сил та підтримки союзників для повернення Криму та інших окупованих територій. Ну, тобто, ця заява, ну тобто, як би ви на неї відреагували? І скажіть, будь ласка, ну, це, якби, знову ж таки, підготовка до того, що, можливо, це таки зупинка вогню на вашому гулячині? З таким командуванням і з таким вообще государством управлінням, що удивительно, що ми не то, що там. Не, не можем ничего отвоевать. Что мы вообще рамку тут держим, которую мы держим. Вот что удивительно. А не то, что мы там Крым сейчас не можем отвоевать. Ну, может, мы и сможем, только без них. И могли. И должны были это сделать. Но нас предали в 22-м году. В феврале. То есть, в феврале, осенью. В феврале на нас напали. А осенью мы могли закончить войну победой. Но нас убрали победу сейчас крадут все, просто все. Знаете, мне эта ситуация напоминает э, там, события у меня там, э, в моей биографии далекой. В 90-х годах, в начале 90-х я был там опером розыска. И э, тогда прокуратура э, занималась тем, что сейчас занимается суд, там, санкционированием там, обысков и там, э, арестом. Э, подозреваемых санкционированием ареста. Так вот, у меня был один персонаж, ему было 17 лет, а там какой-то там высокий прокурор своим сообщил о том, что все, мы теперь не советская власть, мы гуманная, там, значит, несовершеннолетних не арестовывать. Так у меня был вот такой персонаж, он был, значит, условно осужден, ну, осужден со строчкой, находился под следствием, по совершенные квартирные кражи и продолжал бомбить хаты. Мало того, втягивал в этот, а его никто не арестовал. То есть он выходил на санкции прокурора прямо домой и, как бы, на следующий день совершал кражи, причем втягивал в эти кражи там кучу малолеток там со всей Ялты. То есть там эта преступная группировка разрослась человек до 30 по этой причине. И обычно там на вест ходили там следователи. Представляю документы прокурорам. но тут я сходил уже, когда в очередной раз этого деятеля поймал, я фамилию его даже помню, дворников. И... Зашел к прокурору и говорю, что вы творите вообще? Вот такой, с такой политикой сейчас вот вся Ялта начнет красть, потому что вот ходят, по крайней мере, малолетки, знаешь, что их не сажают, и там... ну поймали беда какая, к вечеру отпустили. Вот. Вы втягиваете в преступную деятельность кучу народу. Там. ну, короче, я там поскандалил так сильно, его все-таки закрыли на какое-то время. По-моему, э -э даже до суда, да, закрыли и срок ему впаяли, судя. Потому что у него дел было уже куча, плюс э -э, условный срок был до этого. Ну вот мне сейчас вот эту ситуацию напоминает наше руководство. Их уже поймали везде, всех вот менеджеров там вокруг э -э Зеленского уже поймали. Но в суд еще никого не притащили, еще обвинения не предъявили. Но весь народ уже знает, где и сколько они крадут. Вот. Так вот, у них крышу, по-моему, срывает сейчас уже совсем. Вот. И войну они заканчивать не хотят. То есть, понимаете, в чем дело? Вот такая безнаказанность приводит к тому, что ситуация усугубляется. Мы реально идем к поражению. Мы реально ежедневно теряем сотни пацанов своих. Ежедневно разрушаются берода. Ежемесячно мы теряем сотни квадратных километров территории. И мародеров, которые сейчас власть в Украине, это все устраивает. Значит, наверное, это или устраивает весь народ, или надо выбрать такое руководство или каким-то способом назначить, которое это тоже устраивать не будет. Ну вот у меня прям вот... Нет, я не вижу другого способа, улучшить ситуацию на фронте, не говоря уже о окончании войны или еще чего-то. Потому что Сырского, которого презирает и ненавидит вся армия, его прямо держат уже два года, вот то, с чего мы с вами начали. Вот. А если его и поменяют, то на негодяев еще больше, чем он. Ну вот такая перспектива. Что до энергетического перемирия, на разве есть заявление, что мы погодимся, если Российская Федерация погодится. Как вы считаете, может может быть вариант? Я считаю, что у нас не, нет и не может быть своего плана. У нас может быть план только американский, потому что единственная страна, которая может нам помочь справиться с Россией, это Америка. Поэтому вот эти вот э, об, Укра... об Украине без... без Украины, там никогда там еще что-то, вот это все болтовня и славоблудия. Значит, наше руководство должно вместе с руководством Америки выработать план выхода из войны. Не свой какой-то с этими европейскими э, импотентами там, выдумывать там и подсовывать Трамп. Нет, с Трампом. Потому что он в ближайшие три года будет еще президентом США. И по их Конституции только он определяет внешние политические вопросы. Так вот, наш руководитель вместе с Трампом должен выработать э, план выхода из войны и им руководствоваться. А не выдумывать какой-то свой альтернативный. Это бредятина, там, понимаете. Точнее, это не бредятина, это вполне осознанные действия что план мародер... россияне, а, в, ну, целях... Ты... в целях продолжения я вот Я понимаю, но этот план писали россияне. Ну, то есть, Трамп выдает его за свиную, но на самом деле, я же писал россияне Это неправда. Этот план обсуждали, кто должен драфт написать, а потом идет обсуждение. То есть, этот план совершенно точно, в его написании участвовали представители США точнее, представители президента США. А то, что там ему писали россияне, так и если они его не будут писать и не будут там свои хотелки туда вставлять и торговаться за это дело, так они его и не примут. Как вы хотите, чтобы они в этом не участвовали, и они потом его приняли вслепую, что ли? Но это все слава Вот это манипуляция чистой воды, что это план Путина. Ну, конечно, Путина. А кого еще? Какой он еще план примет? Он только тот план, который его устраивает. И никакой другой. Там, план Европы Зеленского, там, Трампа еще туда подключить. Трамп сказал, да, красиво написали, теперь идите к Путину и договаривайтесь. Вот. Это все, вот эта вся имитация бурной деятельности и манипуляции словесные насчет того, что вот тот план Путина. Безусловно, а как вы хотите без Путина закончить войну, которую Путин начал? Вот каким образом?